Здравствуйте, меня зовут Ярослав. Я представляю строительную компанию «Стройспецторг». Сейчас я расскажу вам про замечательный комплекс «Доброгород» от застройщика «Интерстрой». Доброгород – это полноценный новый жилой микрорайон со всей необходимой инфраструктурой. Он находится всего пару километров от исторического центра города. Здесь будут находиться торгово-офисные помещения, супермаркет, детский сад. Но самое главное, вы станете обладателем замечательной квартиры с красивым и качественным ремонтом. А мы поможем осуществить вам эту мечту. Наша строительная компания имеет более 15 лет опыта в ремонте квартир под ключ. Также мы даем гарантию до 5 лет на все виды ремонтных работ. В связи с тем, что в Севастополь приезжает множество людей из регионов и не всегда получается присутствовать и контролировать ход работы, у нас появилась такая услуга, как ремонт квартир удаленно. Мы удаленно заключим сделку, представим вам технический проект вашей будущей квартиры, рассчитаем предварительную и точную стоимость абсолютно бесплатно для вас. Также мы предоставим для вас фото и видеоотчеты о проделанной работе, установим для вас онлайн-камеры, чтобы вы могли в любую минуту посмотреть ход работы в вашей квартире. Подберем для вас только экологически чистый, современный и качественный материал оптовых поставщиков по выгодным для вас ценам. Доставку всех материалов и оборудования мы осуществляем своим транспортом. Установим для вас всю сантехнику и все отопительные системы. Хочу заметить, что в данном жилом комплексе подача горячей воды и отопления осуществляется от общедомовых котельных. Мы заботимся именно о вашем имуществе и обтягиваем защитной пленкой всю мебель и технику, чтобы она оставалась в целости и сохранности. По окончанию всех ремонтных работ мы сами вывезем все строительные отходы в специально отведенные для этого места. Сейчас у нас проходит акция: при заказе кухни и мебели вы получаете скидку в размере 10%.